Що у нього абсолютно нейтральна позиція, що він бізнесмен, не може бути нейтралітету. Жодного нейтралітету цій війні не може бути. Тому ми на правах киян, як люди, з якими він чомусь вирішив зараз тут жити. Ми а, його чимно ненасильницьки просимо. Будь ласка, визначся, тому що ти або з нами, або з ними, або з Росією, або з Україною. Іншого тут не дано. Це не політичний конфлікт і не вибори, коли можна бути нейтральним. Коли вбивають українці на сходи, коли в Донецьку, в Луганську, в областях цих за українську мову спарюють животи, за український прапор топлять, це вже не та ситуація, коли можна бути нейтральним. Треба чітко сказати, на чий? Ти в стороні. Наші хлопці в Донбасі не травмують. Це нам землі дверей, так? Я й тоді що чорну купола. Звісно. Там в Донецьку стріляють, жити нема. Пустіть жити нам треба десь. Рівненській житло. Тимчасове житло треба, чуєте? Жити нема де. Пустіть, пустіть нас, переселенців, біженців з Донецька. Хочу як воно роздавить побачивається, я мають багатьох випускають цих журналістів, а ми заходимо всі. Говорите через молоді. все журналисты несколько раз. Все умные Вопрос будем решать Ра... правильным путем. Радикально не налаштованы. Вы разговариваете как Ахметов. Да. Пока Радикально сейчас не никто не налаштован. мой начальник. Я вообще не при Пос... Радикально никто не налаштован. Запустите журналистов, запустите несколько раз. Всех это сколько человек? Всех журналистов. Вот стоят люди с камерами. Люди может быть, как гостей принятие, примите нас. Все будет нормально. Чай там вот, Ну а, что мы стоим вот <плодисмент> как, как, родные, так? Как не родные. Так, сколько фреста вот, человек? Вот, Ой, это О, а это что за оператор новый у нас? Я уже не Нет, там мне кажется, один чай не мая. Где? Вот, но вот я здесь не знаю. справа. Справа от вас. А ну что? Автобус. А что мало в Киеве, в Донецке номеров? Не, много. Мы здесь арестованы. Ну и что? За, за забором. Но... А в Вилле киевские номера за забором еще? Ну а да, потому что… Вот, так что это запрещено? Так, это на все все а Донецк, в Донецке тоже Украина? Ну конечно. Но мы же едины. Ну правильно. Ну как? Еще раз, можно все-таки запитание? Нет. Вы ну, Донецк номера говорите? Вы когда против Донецка получается? Мы едины. едины. Так чий це будинок? Можна ще раз запитання, чий це будинок? І кого ви представляєте? Я ось повторю, я на цей питання відповідати не буду, я не знаю. Як що вам відповідаю? Я вам савру тоді все скажу. А кого ви представляєте? Я нікого не я захороняю цей об'єкт. І ви не знаєте, чи це? Ні. Я не знаю, чий це об'єкт. Кому що сказати? Я не знаю, чий це об'єкт, я хороняю. Вони... Просто об'єкт сам і все. Сальтохи зараз заботимо. Та, а получить витушки. Давайте сегодня на телеканалах всех будем. Ну что, давай. что не, не, не. Все, обратно. Все. Мы хотели Рината Ахметова позвать на разговор. Ну не позвали, его здесь нет или что? Ну да, его здесь не оказалось. Говорят, что вообще его не знают здесь. Да, три года не бачил казалось. Ну, мы просто в гости попросились, говорят, ну, заходите, пацаны, говорит, искупайтесь, если надо, там, говорят, покушать, что вам надо, все, берите, говорят. Мне просто надо было балклаву постирать. О, спасибо, не-не, <связать> не надо. Ладно, Поперем, чем мы давай потом, потом Это по да. 80 евро стоит. Да, да все, уже начальству туда, э, чьи это территория. Вы своим начальнику охраны. Он говорит, что запустите, чтобы ничего тут не ломали. Пожалуйста, честным трудом. Пускай пройдут, посмотрят, никто не ничего. Когда придет время, начальство с ними созвонится, будет разговор, вести беседу. Мы как-то людей запустили, потому что это необходимо. Тут никто же не прячется, нет кого. Uh -huh. Пожалуйста. Но вот это, которое ребята делают, пытаются выделиться. А что, что именно? Ну, что вас возмутило? Да просто прыгать туда в бассейн. Понимаете, все равно, что я приду в чужой дом, залезу в ванну и начну купаться. Конечно, то ли я хочу показать, какой я вседозволенность, то ли я не могу понять, для каких целей. Ничего себе, по сравнению Расскажите... с Ахметовым, это мы все еще показывать? Да нет, я, Можно, ребятушки, можно, можно Ребят. мы поработаем, а потом вы? А мы, мы ж никуда. да вы не то снимаете. мы, как, же как вы. они на работе. Да, мы на работе а, а, находимся. Вот, перед мы ходим. профессиональные революционеры, герои Майдана. Расскажите, пожалуйста, это Ахметову принадлежит? Ребята погибали, они тут что делают? Погибают за законом. Но не Ахметов. Вы уверены, что это не Ахметов? Но не знаете кто да я знаю что не ахмета сто процентов колесников нет